Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. То, что в горах аварцы, нет, ослофилией занимались или ослозаврством, это лишний раз указывает, что там не было проституции и нету сейчас тоже. Пол Дагестана баб снимается в Дубае, пол Дагестана, и это знает весь Дагестан. И те же самые ваши мужья с ними тусуются, и ваши семейные деньги дают за вот этих шлюх, и оплачивают, и прочее, и вы их палите, и потом вы говорите, что виноваты какие-то другие. Прежде чем видеть чей-то сторис в Дубае, наверное, вам нужно будет закрыть весь поток вылета женского, чтобы блядство дагестанское вот здесь не распространялось. Давайте не будем говорить о том, что какие-то сторисы мои вызывают какой-то дисбаланс у нас в Дагестане. Половина шкур, блядь, дагестанских здесь сидит. О чем вы говорите? Умоляю. Давайте будем выкладывать все страницы, чтобы ваши мужья и ваши жены и прочие видели и знали, сколько кто стоит и кто кого снимает. Ты готов говорить обо всем прямо, недвусмысленно, в лоб? Махачкала сегодня является неофициальной столицей геев на Кавказе. То, что у нас, оказывается, в городе есть 2 гей-клуба в центре города. На вид брутальный, там, с бородой, будет иншаллах, машаллах говорить, но при этом он любит мальчиков. Мы также будем упоминать вот этих людей. Эту сторону никто не упоминает, кроме религиозных деятелей, и то изредка. Знаю тех, кто были ахишками, сегодня они законченные заднеприводные. Чуть ли не 85% девушек лесбиянки, которые прямо сосутся у себя в столовой. И это, еще раз говорю, это и среди спортсменов, именитых спортсменов, среди представителей власти. Наркотики, тот же мефедрон, какую роль играет в этом? Это положение именно где вот это сообщество заднеприводных. Вот, пожалуйста, спортсмены. Maşdol hami makvay, masarga dok marş oldu. Varımız, lerimiz. Vay kızın bolçarga, vay gladuş bolçarga, masarga dok marş oldu. Maşdol hami kızı bu dik kız. Kış vat zazım. Ses marş doğru var, marş doğru şöyle şöyle. Çok dikkat deli marşal. Ага. Как там? Ага. Как слышите прием? Бисмилля, бисмилля. Алло, 29, он ничего. Алло, афганский стилю. Алло, афганский хумш. Шнуй, афганский чай, афганский. Шамелик. Вот кумок уже. Машло. Бисмилля. Афганистане Аллах. Двигается Бог. Бегина Бог тебя. Бог бегина. Лауреат, у нас тут появился новый разоблачитель, новый хомяк.
с отожранными этими щеками на российских харчах. Вот так называется вот этот хомяк. И Да, он пил ну, направо ну. и налево. Изом Сейчас он всплыл, как пузырь на поверхности болота. Защитник ислама и чеченского народа, которое одно целое и единое. الله لكبون الله لكبون هاي البراك сходишь на школе, а на школе он сходишь-то. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سلام. يلا مو Ребята, мусульмане, ихваны, настоятельно рекомендуем посетить сайт Аль-Бурака, в котором собраны самые редкие хадисы сахихи. Специалистом по хадисам, одним из лучших мировых хадисоведов, ученых ислама, шариатчик, мусульманин, Аль-Бурак. Просим любить и жаловать. Не стесняйтесь, идите на канал по ссылочке и подписывайтесь на его канал. У вас будет самая эксклюзивная информация по хадисам. Аузу билля мина шайтана раджим. والله ما يستيش كروالي تروع. Признаю свет ваших знаний. Питаю с мудростью вашей, Аль-Бурак. Я знаю, вы сильны. الحمد لله. В отличие от других исламских ученых, не претендую на роль всезнающего мусульманина. Я признаю того, кто знает лучше или даже что-то побольше, чем ваш благословенный салаф, сразу признаю, иду на поклон, стою раком и молю его, чтобы он не открыл свою уму, свой джамаат. Газа, прокомментируйте, пожалуйста, Бухстага. Омерзительный муцар юкцук анти мадох кундук. Да? Можете его отхлестать розгами, можете его отхлестать по исламу, по шариату, может отхлестать его мерзавца. По его Имя тощей главное, какое заднице. тебе дал. Это, знаешь, в Америке, так как они толерантно относятся к толстым, к кривым, косым, они здесь не говорят жирный человек, они говорят большой человек. Так и этот, он когда себе давал имя Вохтаг, он что имел в виду? Что он жирный человек, наверное. Я прошу у уммы дать мне право наказать его по шариату 40 ударов по его тощей, противной подружской заднице розгами из акации с колючками, чтобы он прочувствовал всю силу ислама на себе. Как вы думаете, дорогие друзья, сделать это нам или нет? Это было бы отлично. Я буду носить и читать свои аяты из Корана. Я буду прикладываться неимоверно вкладывать свои удары. И читать свои аяты из Корана. Ай-яй, никому! Идиотизм. Кстати, к нам присоединилась тетя Зама. Ее зовут тетя Зама. Тетя Зама, можете поприветствовать. Сюрдик Хейл, Шумасейра, худеешь тушу. Зама. Да, за Сюрдик Хейла, как у вас дела? У всех. Мне очень хорошо. Вот сейчас услышали твой голос и стало легче. Ой, хасхет. Чтобы ваши голоса услышать, я тоже зашла. Вашими наказами, тетя Зама, вашими дуа,
вашими указами, вашими наставлениями, алхамдулиллах, Раббил алямин, ар-Рахман ар-Рахим, как говорится, мы идем вперед. Семимильными мусульманскими шагами. Алля аль-Кабум. Даже одели обувь на Да. 3 размера. Чтоб не стерлась, бара. Да, это Место был занимать масера. на этой земле, чтобы больше места занять. От того, что шагаем почти на шпагате, и еще и огромный 48 размер матч и отслил щуксов, чтобы продвигать дело. Торжественно клянемся, тетя Зама, не ударить грязь лицом. На пути, на вашем пути, ради Аллаха, вы наш светоч, вы нас спасли, вывели из тьмы, вы нам дали надежду, вы спасли нас в самый тяжелый момент нашей жизни. Вы встали, как гордая львица, и сказали: «Эй, Хачи Элвиш, Аил, Хаушпиет, я вас выведу из этой тьмы, я покажу вам свет в конце туннеля, мерзавцы. Алля Кабум, идите в ту сторону», сказали вы. Но Я можете лез. прокомментировать. Можете прокомментировать, тетя Зама. Сделайте нам мубахалю. Как львы, тигры, львы, бара, из этого вы сказали, идите Да. вперед. Хуелер бара. Сунан, дагаться. Все Показали. яритыши. Это вы, тетя Зама. Вы. Точно, да, я там была. Ну, если я что теперь? Раз публично это признано, надо признаться. Ну, что я могу сказать? Мужики, так и Я могу сказать. Признаем, больше. Хватит, как они признаем, больше. Ну, Эрдук так, идите дальше по этому же пути, Эрдук, не добавить, не убавить, ничего не могу сказать. Идите Со дальше и не знаменем возвращайтесь. Бара. Хаюх Мадами. Становши матата, хундук, дал, нет, табор, хаген, нет, шармуш, талуш, муш. Слышите, ахиюк завязан. Видишь, вот, например, Масалла, от весхин волч, да, везвохан дела эльча, или сила волч, волч, Аллаху эльч. Мух, как вы думаете, что лучше? Ой, деца, хасуном, Да, войнох. ближе к язычеству. Ближе, да, Мобил, Заз, Весхан Волч, да, Весхан Волч, да, чего душам, да, Весхан Волч. Вот это вот более приемлемо для нас. А остальное это уже, знаешь, там присказки, отсказки. Ну вот сказочники обычно так говорят. Подсказки, надсказки. Со всех сторон сказки, Зам. Это Весхин волч, да, везвохан дела, а если сказать, от сила волч, волч, Аллаху. От Аллаху, шинхинхи, там большая металяция. Тулом большой. Мух это, как вы думаете? Вот, написано Шила, 4-4, Аля-Рак, Буралак, Муралак. Масага Худашту, Бяхмабился, Амялда, Ишат, Гладу Хурдук. Все, как. Дересун машел, все. Делда, отбити, то отойдешь, ну Шила. Хаскет, çakmanlık reçe hasketinde haskes duksay haskete sol dolu kaçlı şadeş her dolu. Güne için başlıyor ama bu kadar ya bu kadar umte hakkı kacama atıyor. Так, украинцы, как говорится, начали делать ракету «Фламинго». А
Русские подружились с китайцами, с индусами. Что же делать? Что же делать? Куда нам деваться бедным чеченцам? Куда же нам примкнуть? Большой песочницы примкнем. Я вот смотрел, недавно видел видео, там мусульмане, русские православные, чеченоговорящий умирает, там молодой парень, там на руках, там видит, по лицу ему идет, там умирает, он говорит, «Аллаху Акбар». Просто обидно, что так наших убивают, чеченоговорящих все-таки, это наша нация. Хотелось бы их призвать, Аж гукнуться молилдаш, аж бо он циркуцереч, от Украине, Диасия, уйдешь нуждаться. Ще гукнучик цареш, а ты ж мы до кубовки, да. И что халки нервы, да, и сиряды, вот что просто меня душа болит на самом деле. Как так можно так вообще себя так? Вы сами себя так не жалеете, как мы вас жалеем, до кубовки, да. Я просто в шоке от этих людей. Я не могу вот понять их мысль, их мышление. Они сами, вот поймите вот правильно, они сами себя так не жалеют, как мы жалеем их. Вот типа, довольно, муха, довольно. Вот, жалко, жалко, очень жалко. Очень жалко на самом деле. Понятно. Что же вам сегодня рассказать хорошего? Хороших новостей, в принципе, мало. Готовимся ко всему плохому. Все плохое только возможно. Только все плохое. Ничего хорошего нет. Абсолютно ничего хорошего нет. Так, понятно. Ну, жалко, что в Америке такая тоже власть сейчас. Такая. Очень плохая власть. Очень плохая власть именно для людей доброй воли. Но придется нам работать с такой властью тоже. Потому что мы готовимся только к худшему. К худшему только мы готовимся, да. Как же надежда на лучшее? Все будет плохо. Будет все плохо. Меня выкинуло, да, я так понял? Меня не слышали, да? Я тут там где-то минут 15 вел разговор. Вот к нам присоединилась тетя Маржан. Вот прошу любить и жаловать. У тети Маржан в аватарке очень красивое платье, между прочим, кружевное. Черное с белым. Классика. Классика. А также вот в районе шеи хороший такой брелок в виде какой-то звезды прекрасный. Тетя Маржан, это ваше платье или это чужое платье? Нет, мое, это бантик. Вы думаете, это мусульманское, да? По исламу можно так вот ходить? Да, это чисто исламское. Чисто шариатское, да, платье вот это мусульманское? Да. А между прочим, вот эти вот кружева на руках, они как бы даже как, можно сказать, как перчатки закрывающие вот у мусульманок. Вот вы заметили? Да, как раз. Красиво. Вам не кажется, тетя Маржан, что это как-то вызывающее, облегающее платье? Вот у мусульманок черный мешок, как бы вообще там как бы просто ветер дует, все там, ветер такой черный мешок, как привидение Гаспер варить, дойдем, что можно было. Гаспер привидение, широкое такое. Но только тут черного формата. Нет, на свадьбах вы что, не видели, в каких они облепленных танцуют? И в платках. Неправильные мусульманки. Они, как бы, на них они, как бы, как это говорится, они их порицают, вот, они их порицают, кстати. А обширные вот эти вот, они говорят, что это правильно, по-моему. Да, свои платья они облепливают, а маленьким детям с 2 и выше лет одевают касперские шаршош, накидывают. И дети с сосками бегают в этих мешках. Правильно, совершенно верно. Дядя Карен, Маржан, вы сейчас находитесь можно? там, где мы думаем, или вы там? Да, говорите, тетя Зам. Маржан, я тебя приветствую. Платье, я сейчас
смотрела. Очень красивое. Очень красивое, такое стильное прямо, вот знаешь. И тебе идет оно, видимо. Чё хаскотчу. И вкус у тебя хороший. Хажа. Хорошо. Баркал. Да, Узли и Лёля. Закончили Молодец. эту тему? Да, я закончила. Ага, Извините, извините. Протестую! Протестую! Мы не можем это принять. Не можем это сделать. Надо, цены надо принять. Тетя Нуржан, тетя Зама, я как истинный, неистовый мусульманин и исламист, не могу это принять, не могу допустить. Пользуясь случаем, возможностью, порицаем. Порицаемое надо порицать. Правильно? Да. А здесь нечего порицать. Ху порицать. Не слышно, тетя Зама, не слышно. Микрофон был включен, но вас было не слышно, тетя Зама. Мы знаем, что вы сейчас в ярости, поэтому, пожалуйста, включите микрофон. Включите острые дебаты, пожалуйста, просим вас. Не слышно. Тут ей позвонили. Кажется, тетю Заму нейтрализовали. Тетю Заму нейтрализовали мусульмане. Заблокировали тетю Заму. Мои братья мусульмане заблокировали. Технические модераторы. Мусульмане. Порядчики. Тетя Зама вернулась. Давайте дадим слово тете Заме. Пускай она защитит свою точку зрения. Пускай она нас сейчас отчитает. Давайте, тетя Зама, защищайте. Меня слышно, да? Я говорю, Вот сейчас порицать-то нечего в данной ситуации, в этом. Порицать нечего. Что вы можете порицать? Красивую фигуру, красивое платье, вкус хороший. Окуза порицать дадишь, хумадац. Так что я вам, знаете, буду это... Я против У нас ваших такая порицаний. это Не маются в данном контексте. есть суры и аяты, накажите нас, пожалуйста. Есть суры и аяты из Корана, которые говорят, что женщины, кажется, это в суре 33 там написано, ну, по памяти, за занавесками должны сидеть. И поэтому они хиджаб накинули. А потом одна была, и стала это тоже пошла. Мало того, Да. лауреат, недавно было землетрясение в Афганистане. Женщин и девочек запретили вытаскивать из-под обломов, если не считается человек махрамом, бахрамом, если эта женщина не накормила его 5 раз досыта грудью и туда, и так далее, и тому подобное. Представляешь? Мы думаем, что это правильное было решение. Мы полностью поддерживаем нормы шариата. Мы за ислам. Мы аляли Кабул. Теперь по существу. Вот представьте, что наши чеченские женщины, которые слепо тупо слушают этих дебилов, которые ничего не понимают, и когда им надо, чтобы их спасли их же мусульмане, братья Афишки, они взяли и их не спасают. Вот как они на это посмотрели бы? Вот на себя надо это проверить. Что мы тогда кричали бы? К нам присоединилась тетя Анна, а возможно и тетя. Анна, можно вас услышать? Кто вы? Тетя Анна. Анна с 2 «Н». На кириллице, пожалуйста, если есть возможность, дайте нас услышать. Хотелось бы знать, с кем мы имеем дело, кто нас слушает. Мусульманка или не мусульманка? Мы общаемся только с великими мусульманами. Тетя Анна упорно молчит. Хорошо. У нас в гостях был Чеборс. Вот он обратно вернулся. Чеборс. Нашел. Как там все? Нормально у вас Чеборс?
Хорошо все у вас? Сегодня помолились Господу, Аллаху. Можете говорить откровенно. Здесь закрытый клуб отъявленных, неуемных мусульман. Элитный клуб мусульман здесь сейчас сегодня. Администрация канала принято решение, которое изменению не подлежит. Общаться и запускать только мусульман. Как вы думаете, дорогие друзья, господа, это правильное решение? Все мусульмане молчат. Да, хорошо. Я поддерживаю. Все, Карен, спасибо, вы наш брат. Кстати, Карен, вы не там, где мы думаем, что вы находитесь. Мы подозреваем, что вы находитесь там, возле горы Арарат. Вы случайно не там? А я там был и уже вернулся оттуда. Ох ты, смотри, какой он быстрый, какой он быстрый. Уже туда поехал, блин, молодец, молодец. Молодец, как говорил Никита Михалков. Молодец, молодец, молодец. Отметился и вернулся. Ну и как там? Еда, все хорошо было? Вам понравилось? Вы отдохнули? Набрались энергии позитивной? Бесподобное. Вот скажите, пожалуйста, что вам больше всего понравилось? Чисто, только честно, пожалуйста, от души в душу, правду, матку нам. Скажите, пожалуйста, что вам там больше всего понравилось? Вот вы сказали, вот без этого мне как-то было, да. А вот это вот мне так помогло, вот как-то вот по-новому зарядился энергию. Что вам больше всего понравилось? Ну, все, что вам, когда вы возвращаетесь в Грозный или в Чеченскую Республику, то же самое. Горы, воздух, еда, люди. А мы не можем возвращаться. У нас нет Чеченской Республики. У нас регион России под названием Чечня. Мы как бы туда уже, даже если возвращаемся, мы как бы не можем надышаться. Уже все там другое. У нас сразу надо в мечеть пойти, молиться, стоять вверху задом, на четвереньках. Так что мы как бы так уже ничего не замечаем. Как мы можем что-то замечать, если мы постоянно стоим на четвереньках? Вот объясните мне, праведному мусульманину, как я могу видеть горы, как я могу дышать свежим воздухом, как я могу что-то видеть вокруг себя людей, если я 5 раз и больше даже в день сижу в мечети и стою раком на четвереньках. Вот объясните мне, как я могу видеть этих людей. Кстати, к нам вернулась тетя Анна. Да. Тетя Анна, вы нас слушаете? К нам присоединился наш брат, дорогой брат, Дубурлан. Дубурлан, приходите свободно. Как я давно вас ждал, на самом деле. Я очень вас сильно люблю, уважаю. Я очень рад вас видеть среди нас. Убийство Можете 23-летней украинской беженки Ирины Заруцкой в Шарлотте, штат Северная Каролина, не только ужаснуло американское общество, Доброго дня, всем приветствую всех. Я тоже рад прийти к вам. Дубурлан, идет запись, и наш Даргинцев услышит. Скажите, пожалуйста, даргинцам, приходите свободно, приветствую вас, вот чтобы даргинцы нас услышали. Это надо сформулировать. Сейчас давайте немножко подумаю, как правильно сформулировать это. Думайте, не спешим, мы даем вам время. Нас обязательно услышат наши братья-даргинцы, наши соседи. И чтобы они понимали, что мы их любим, ценим, мы даем слово и возможность нашему тоже брату Даргинскому, чтобы он поприветствовал всех своих соплеменников, а также наших соседей и братьев на своем родном даргинском языке. Пожалуйста, у вас есть время, подумайте, сформулируйте и поприветствуйте. Дартли дашери. Дартли да табе. Араль да табе говорят. Очень красивый певучий язык на самом деле. Вы знаете, даргинский язык на самом деле очень красивый певучий язык, и на нем песня очень красивая будет. Даргинская вот именно. Даргинская песня очень красивая. Кстати, Пятимат Кадирова тоже, кажется, даргинка. Да.
по вашему мнению, Патимат Кадирова пользуется авторитетом среди даргинского населения? Она является для них народной артисткой? Ну, для определенной части, да, конечно. Для, обывателей, скажем так. Да. Ну, не авторитетом, а скорее какой-то такой, деятелем культуры, что ли, так. Правильно, хорошо. А вот лично для вас тогда, она является народной артисткой или просто она для вас является хорошей певицей? Ну, лично для меня артисткой народной, да, является, но вот лично для меня есть другие артисты даргинские, которых я больше как бы уважаю, чем ее Хорошо, деятельность. назовите тех, которых вы любите и уважаете. Для вас именно лично они как бы хорошие, авторитетные артисты. Вы думаете, да? Ну, это как Понимаете? бы, скажем так, из известных, наверное, там Салихата Амарова есть такая, Салихат Амарова. Как Салихат Амарова. Напоминаю нашим друзьям, Салихат Амарова, народная, ну как бы сказать, артистка, даргинская артистка. Хорошо? Кстати, она поет на даргинском или на каких языках она поет? Да, у нее на даргинском песни почти все. Обязательно ваш покорный слуга. Я лично сразу признаюсь вам, честно, я не слышал такой певицы. Но, признаюсь честно, я обязательно прослушаю ее композиции. Потому что мы являемся деятелями культуры тоже исламскими, мусульманскими. А как вы знаете, в исламе очень сильно почитается и, как бы, как сказать, стимулируется развитие искусства. Вот. Искусство. В исламе очень важно. Патимат Амарова, да? Хорошо, ладно. Или Салимат, вы сказали. Ага, хорошо. Ну, мы посмотрим, послушаем. Дорогой Дубурлан, вот на сегодняшний день можно, вот последний вопрос, возможно, вы не хотите, чтобы мы вас как бы вытягивали на общение. Вот на сегодняшний день, что вас больше всего тревожит и что вам важно, вот как бы, было бы интересно узнать ваше мнение, вот, для вас, вот, что на сегодняшний день для вас важно и что вас тревожит? Ну, самое важное на сегодняшний день и самое то, что реально еще что-то в этом направлении сделать, это, мне кажется, все-таки сохранить язык. Деоккупацию сегодня, это, если повезет, очень сильно и развалится Россия. А так сохранить язык, мне бы хотелось самое главное, чтобы все национальности сохраняли свой язык, свою, соответственно, сохранится и культура народов. На самом деле мы полностью вас поддерживаем. Дубурлан, а вот еще один вопрос такой, знаете, вот человек все-таки такое живое существо, и она чувствует, вот любой человек после определенного возраста, после того, как он прожит все-таки определенное время на планете Земля, он набирается опыта, у него какая-то появляется мудрость в нем, какой-то жизненный опыт, ситуации по жизни. И он начинает так, ну, знаете, нельзя сказать, что люди остаются глупы, они все-таки развиваются. И чувствуют люди тоже, вот как животные чувствуют там, например, лошади чувствуют, когда их любят, собаки тоже чувствуют, кошки чувствуют все это. Даже любому зверю, если мы обращаемся, если мы как-то вот на них прикрикиваем, покрикиваем, даже если эти ласковые слова, им это не нравится сильно. А вот когда даже мы красиво так, нежно с ними говорим, они сразу тянутся, животные даже. Вот вы как человек разумный, скажем, да, вы не глупый. Вы чувствуете, когда вы заходите вот на этот канал, что вас просто любят и ценят за то, что вы есть? Вот бывает, человек чувствует, вот тут я всегда как гость, вот как к себе прихожу, вот, мне рады. Вот бывает же такое, вот я сразу чувствую, когда мне не рады. Я сразу это чувствую нутром, серьезно говорю. Я же, что-то здесь не то, мне что-то здесь не рады, здесь меня не любят. А вот вы чувствуете, что вам вот здесь рады, что вас любят, ценят, уважают, просто за то, что вы просто приходите среди нас, сидите, слушаете, кстати. Вот такой вопрос хотел бы вам задать. Ну, не знаю, вы какие-то такие темы
это, ну, спрашиваете. Ну, мне комфортно, скажем так. Видите, вы же ответили. Но, правда, у меня есть немножко вопрос к вам. Давайте, задавайте. Да, вот, ну, очень часто у вас в группе антитеррора обсуждает религиозность людей, религиозность кавказцев, их исламскость, скажем так. И очень часто выставляете фотографии девушек, пускай у них, скажем так, это в голове ислам, там я не знаю, что такое. Ну, выставляете фотографии девушек и нехорошие слова пишете там, ну, пускай, если даже они религиозные в какой-то степени. Это разве так можно сделать у нас на Кавказе? Вот чужую женщину выставить фотографии и говорить нехорошие слова. Вопрос хороший, Дубурлан, очень хороший вопрос. Мы ждали этот вопрос от наших соседей, от наших друзей, братьев. Конечно же, нужно, не то что можно. Почему? Потому что эти люди, мы лично против этих личностей, как таковых, ничего не имеем. Мы не имеем ничего ни против никакой нации, ни против какой-то культуры, или даже этой религии ислам мы ничего не имеем. Вот, например, вы даргинец, допустим, вы пришли и вы говорите, я мусульманин, допустим. Я лично с вами не буду бороться, чтобы вы перестали верить. Если вы даже говорите, я верю в 4.24, я верю в 76.19, вы скажете, я верю, что пророк Мухаммад самый лучший человек из лучших из людей. И то, что он делал, это является сунной. Я скажу вам, хорошо, брат мой, даргинец, я люблю тебя ради Аллаха. Верь, продолжай верить. И все. Наша задача именно вот чеченцев, даргинцев, аварцев, лакцев, кабардинцев, черкесов, табасаранцев, без разницы кто. Мы не трогаем никого. Мы просто говорим, мы просто как люди, вот, чеченцы, мы говорим, вот это дерьмо, вот это вот разврат, вот эту всю похоть арабскую, развратную, русскую, православную, которой они перемешали с арабской, вот этой религией ислам. Камасутра, Коран, мы говорим, нам, пожалуйста, не надо навязывать силой, ни обманом, ни пропагандой. И выставляем, например, эти женские, даже если фотографии, только в познавательном формате, в дидактическом, показать, как это выглядит со стороны. Посмотрите, мы говорим нашим чеченским женщинам, мы не обсуждаем других женщин, мы показываем нашим чеченским женщинам, нашим сестрам, нашим матерям, нашим дочерям, будущим матерям наших будущих, которые родятся или не родятся, мужчинам, конохой, которые должны стать. Посмотрите со стороны, что вы творите, не дайте себя обмануть. Не дайте этой пропаганде, этому злу, этой грязи проникнуть в ваши мозги, в ваши сердца, в вашу повседневную, ежедневную, ежесекундную жизнь. Не делайте это. И поэтому мы показываем все эти стороны. И говорим, это блядство, это распутство, там нету благородства, там нету благочестия, там нету благих нравов, там нет ничего, кроме распутства, похоти и грязи. Это все размывает, уничтожает на корню чеченскую нацию. Вот поэтому мы, да, выставляем, будем это делать. Это наше право, суверенное право защищать нашу нацию. Я надеюсь, ответ на ваш вопрос. Ответ я понял, но право на ваше мнение, на вашу деятельность никто не отменяет, но я думаю, что религия большинства, ну, если не всех, из тех, кого вы выставляете, это у них какое-то собственное представление о религии, они не знают всей этой грязи, которую вы знаете, там, изучая эти хадисы и прочие штуки. У них какое-то свое представление о религии, они вот верят во что-то справедливое, и поэтому считают себя мусульманами. И в этой ситуации выставлять чужих женщин, я говорю именно про женщин, мне как-то, я с этим не могу согласиться. Вы не соглашаетесь, вы можете не соглашаться, но не забывайте одно. Все
в дидактическом формате, который выставляется, материалы, будь то фотографии, видеофайлы, они с общественных площадок берутся. Они не берутся там с частных каких-то площадок, с частных закрытых аккаунтов, с частных закрытых телеграм-каналов или инстаграм-каналов. Это все то, что они сами выставляют и навязывают посредством вот этого выставления и посредством вот этого восхищения, так называемого, исламского. Машаллах, субханаллах. Они навязывают, только как это переходит грань чеченской нации, мы сразу их берем и выставляем. Говорим, вот это дерьмо нам не нужно. Мы говорим, это дерьмо. Это дерьмо. И все. Мы не говорим, мы не идем на их площадки, на их общественную площадку, на их аккаунты. Вот есть такой сайт Нитях. Нитях. Это полный разврат. Поэтому мы с Нитяха берем фотографии. То, что они сами себя как анонсируют, они сами себя так анонсируют. Не мы же их описываем. Они сами выставляют вот эти хиджабы, вот эти вот задницы надутые, которые ничего общего с красотой эстетической не имеют. Понимаете, мы не говорим, мы не порицаем даже то, что они хотят выставить свои части тела. Мы говорим, выставляйте свои части тела. Хотите, показывайте ягодицы, хотите, показывайте груди, хотите показывать, что хотите показывать. Но, мы говорим, но, не говорите, что это от Аллаха и Бога, что это божественно, что это красиво. Только тем, что вы прикрылись черными облегающими материями под названием хиджаб. Если бы они это нам не навязывали, говоря, что это от Аллаха, это божественно, и что одежда, которую так называемая они носят, она является признаком благочестивости, благонравности, смирения, чистоты, непорочности, мы бы им ничего не сказали бы. Но они, одевая эти арабские, блядские одежды под названием хиджаб, черной материи, печатки черные, выставляют свои части тела, тем самым развращая нашу чеченскую нацию. И мы говорим, нет, это ненормально. Мы говорим, показывайте свою задницу, но говорите, у меня красивая задница, я такая красивая женщина, я себе сделала такой задний бампер там в Махачкале, не знаю, в Дербенте или там в Дубае. Я туда накачала ботокса, я туда накачала жиров там с пуза взяла, туда закачала. Просто скажи, мне нравится. И все, мы же ничего не говорим. Но не говорите нам, что это от Аллаха, это божественно. Вот что, вы понимаете, там такая тонкая грань. Если они нам это не навязывают, мы их не трогаем. Только как они переходят эту тонкую грань и навязывают нам, тогда мы говорим, стоп, машина, стоп. Это блядство, это распутство, это разврат, это похоть, это нам не нужно, это нам не подходит. И мы от себя ничего не добавляем, мы берем просто их самих описаний. Вот зайдите на сайт Нитях 01, Нитях 05, Нитях Дагестан, Нитях Кавказ, Нитях мусульмане. Вы посмотрите, что там творится. Понимаете, они совращают нашу молодежь. Они уничтожают на корню наш чеченский дух свободолюбивый. Поэтому мы должны с этим бороться. Мы просто обязаны, это наш священный долг перед памятью наших предков. На корню уничтожать и выжигать это распутство, это блядство, эту арабскую похоть, которую культивирует Российская империя на территории Чеченской Республики. Силой оружия и силой своих средств массовой информации, и силой своей пропаганды. Это наша позиция, она будет неизменной. Я надеюсь, я ответил на ваш вопрос. А теперь можете соглашаться, не соглашаться, это ваше право. Вы можете нас критиковать, мы вас слушаем. Да. Аллаху Акбар. К нам присоединились Эдисон Славянский. Эдисон Славянский, да. Эдисон Славянский, брат во Христе. Машаллах. Кстати, у нас в гостях тетя Анна. Все-таки хотелось бы услышать тетю Анну. Тетя Анна, вот вы можете просто один раз хотя бы дать услышать вас. Кто вы? Вы мужчина или женщина? Да, хорошо. Чеченская нация очень маленькая нация сама по себе, очень малочисленная, загеноцидена, прошла 2 кровопролитные геноцидные войны, уничтожена, разбросана по всему миру. Наш генофонд уничтожен, наш язык уничтожен. Все, что делается сейчас чеченцами, на какой бы территории ни находилось, это всегда все бьет по чеченской нации. Потому что Россия такую систему выстроила, именно в такую матрицу нас ввела, что практически что бы ни делал, он всегда
вредить чеченской нации. И поэтому вот мы, национал-патриоты, которые еще живы, это наш священный долг. Вот я чисто вам скажу, я не руководствуюсь никакими великими идеями, никакими денежными средствами. Да, конечно же, деньги нам платят просто бешеный Госдеп, Конгресс и Сенат США. Мы вхожи в кабинет Дональда Трампа, мы работаем с его сотрудниками, с его советниками, с конгрессменами, сенаторами. Но не это самое главное для нас. Для нас самое главное, какое наследство мы оставим тем, которые смогут выжить и стать чеченцами, назвать себя, и тем, кто сейчас на сегодняшний день находится, кто говорит на чеченском языке. Наш священный долг и вашего покорного слуги Думурлана защищать чеченскую культуру, чеченскую нацию, чеченский язык, чеченский дух, все те обычаи, все те наказы наших предков, всю ту вот этнокультуру, которая до нас еще дошла, по крайней мере, которую мы смогли сохранить, и просто ее культивировать. А остальное нас вот абсолютно вот ни с какой стороны не интересует. Мы ни против кого войну не ведем, не стараемся кого-то переделать. Но все, что будет противоречить чеченской нации, чеченской идеологии, мы будем просто выжигать именно словесно, идеологически, будем против этого бороться. Культурно, педагогически, дидактически, посредством видеофайлов, посредством фотографий. Все будет брошено на эту борьбу, на эту войну, на эту битву за выживание нашей нации. Это просто экзистенциальная борьба чеченской нации. Мы не можем больше быть гибкими. Мы не можем больше быть такими очень толерантными. Это наша толерантность нас и погубила, что мы принимаем всех, со всеми соглашаемся. Но обратно же, еще раз повторяю, ни с какой нации мы эти темы даже не обсуждаем. Это их суверенное право тоже говорить, хотеть, что жить как хотят, носить, что как хотят. А вот наша чеченская мы должны защищать, как сказать, не щадя живота своего. Не щадя, если взять вот русские выражения, не щадя живота своего. Это важнее даже, чем вооруженная борьба. Именно культурная, идеологическая борьба, духовная нашей нации, она важнее любой военной операции. Просто война, она нас губит, потому что русские очень хорошо, искусно превратили любое вооруженное сопротивление в мину медленного действия, в мину самоуничтожения чеченской нации. Поэтому нам нужно идеологически пробить эту брешь, чтобы чеченская нация проснулась, чтобы они поняли, что это грязь, что это похоть, что это разврат, что это ничего общего с чеченской нацией не имеет, что посредством этой религии, этого ислама, этой Камасутры, этого Корана, этого пророка, так называемого педофила, араба, бедуина, насильника, маньяка, который насиловал таких же арабов, как и он, который предавал, который брал их же в рабство, их же превращал в рабов, продавал, перепродавал, насиловал таких же арабов, как он, бедуинок, который восхвалил свое племя курайшитов, Бану Хашимов, и вот это вот все, вот эта вот грязь Саудовской Аравии, именно Саудовского, вот это Аравийского полуострова. И то, что на сегодняшний день там говорится, вот эти вот хаджи, умраты, все, вот это Мекка, Медина, все это блядство, грязь, распутство. Мы должны просто показывать, говорить, доносить и показывать всю несовместимость этих идеологий, этого цивилизационного подхода. И сделать так, чтобы чеченская нация поняла, что арабы и русские – это одно и то же. Просто те пришли из песков, а те пришли из московских болот. Для нас это одно и то же. А русские, они являются мусульманами сами по сути своей. Они шариатчики, они исламисты. Они ничего не признают, кроме сил оружия. И поэтому мы ведем такую борьбу идеологическую. И мы делаем все, чтобы она принесла свой результат. Потому что на сегодняшний день, несмотря на все противодействие со стороны российского террористического образования под названием «Россия», несмотря на всю вот это вот противодействие так называемой клептократии религиозной, мулократии, вот этих исламских так называемых деятелей всех мастей из Дагестана, из Кабарды, из Татарстана, из Башкортостана и арабских вот этих вот шейхов, которых они интервьюируют, записывают на видео. Чеченская нация прорвала этот информационный фронт, этот коллапс, в который нас загнали. И все-таки мы смогли за последние 35 хотя бы лет, мы не будем говорить за последние 500 лет,
понять, что это все-таки ложная идеология, которая нам силой оружия, обманом, пропагандой, обманным путем была навязана Российской, Русской империей, что это не наше, что это нам все чуждо, что ничего общего с чеченской нацией не имеет. Вот это самая главная наша заслуга. Если из миллионной нации, если возьмем так грубо округлить, из активных жителей чеченской нации, потому что эти старики, мы их даже в расчет не берем, хотя бы, если 50-60 тысяч людей поняли, осознали это наши проводники этой идеи. Это они будут дальше нести эту идею, эту мысль, и они распространят ее. Вот что самое главное для нас. Остальное для нас не имеет никакой цены. Для нас не важны ни богатства, ни ценности какие-то земные. Все, что для нас важно, это сохранить чеченскую нацию, память наших предков, нашу историю, чтобы мы с гордостью могли это передать нашим потомкам, и чтобы наши потомки с гордостью могли пронести это имя «Я чеченец», и чтобы никто в мире больше не подумал, что он какой-то мусульманин, какой-то террорист, какой-то головорез, какой-то поклонник какого-то бедуинского, меканского Аллаха, Алляха. Но чеченцы не стоят раком на четвереньках, стоя на четвереньках по 5 и побольше в день, и читают первую суру и 7 аятов. Первую и 7 аятов. Прошу прощения, выбило. Читать первую суру и 7 аятов всю жизнь – это просто унижение нашей нации. Унижение нашей нации. Мы должны это донести, и мы стараемся это донести, чтобы в мире даже, чтобы в мире любая нация в этом мире, чтобы они знали, что чеченцы не мусульмане. Вот когда даже араб меня увидит, он должен знать, что чеченец, он не мусульманин. Он никакой не мусульманин, никакой. Просто ничего в нем нет исламского. То для нас Мекка не является священной землей. Что Кааба для нас не является священным местом. Что пророк Мухаммад, этот убийца, насильник, маньяк, бедуин, педофил, который изнасиловал в 9 лет маленькую девочку, взяв ее в секс наложницы в 6 лет, что он не является нашим пророком. Что турки, арабы для нас не братья, что они наши не союзники, что Россия является оккупантом. Вот что для нас. Вот это должны мы донести. Чтобы никто не смог прийти к нам и сказать «Салам алейкум». Чтобы никто не пришел к нам и сказал «Инша Аллах». Чтобы никто к нам не пришел и не сказал «Альхамдулиллях». Чтобы никто не сказал «Субхан Аллах». Чтобы никто не сказал «Маш Аллах». Чтобы мы говорили на своем языке. Зачем нам эти арабские слова? Мы можем сказать «Далбухум кастам», «Маш логл», «Махаздуихум», «Аг махулютиль», «Яхаберт-Кьюэл». Вот наши слова. Это наш язык. Наши священные места, наше священное, самое священное место для нас на этой земле, это наша Родина, это наша земля, это наши реки, озера. Что самое священное? Не Коран какой-то, а наши писанные, неписанные законы, которые составляют кодекс чеченский, Нохчалла, который ознаменует с собой и представлен в Конхалла, человеколюбие, уважение чужих культур, уважение природы, уважение старых, уважение младших, уважение всех людей на планете Земля, на их право существования. Тем и славилась чеченская земля, что мы принимали любых людей, давали им те же права, которые у нас были, что мы были свободолюбивыми, что мы любили людей только за то, что они есть. Вот наша цель, чтобы никто больше никогда в жизни не подумал, что мы представляем мусульманскую умму, чтобы никакой мусульманский шейх, никакой араб, никакой турок не сказал, что мы дали им возможность выпрямить спину, чтобы они не могли никогда сказать, что мы были муджахидами, чтобы никто не мог сказать, что мы были на джихаде, чтобы никто не мог сказать, что инша Аллах, он будет фирдауш джаннатан, так они говорят, раю, чтобы они просто понимали, что мы уже не из этого, из их распутного, блядского, подлого исламского мира. Мы сделаем все, чтобы они о нас забыли. И когда при виде нас, чеченцев, говорили, они не мусульмане, они чеченцы. Они вышли из нашей рабской идеологии. Мы потеряли их, потому что мы были подлыми, мерзкими подлецами. Потому что мы кверхузады, они это осознали, что мы кверхузады, что мы рабы, духовные рабы. И они остались свободными людьми. И чтобы русские никогда не смогли нам сказать, ваша религия – это ислам, ваша священная книга – это Коран, чтобы ни один русский чиновник никогда больше в жизни
пока существует эта планета Земля и человечество, не приезжал к нам, не дарил нам Кораны, чтобы ни один русский чиновник не говорил, а у вас, у мусульман это так, ваш Бог это Аллах, ваша священная земля, Мекка. Чтобы ни один русский мерзавец никогда не смог нам это сказать. В жизни, чтобы больше, пока существует это человечество, чтобы ни одна нация не смогла нас ассоциировать с религией ислам. Вот наша цель. Чтобы они, когда видели чеченцев, они понимали, что это свободные от всего люди, которые говорят на своем языке, которые живут в своей стране, которые руководствуются своими законами, у которых своя культура, своя этнокультура, своя историческая память. Они ее сохранили, они ее лелеют, они ее боготворят, они ее защищают, и они живут этим. Вот и вся наша цель. И мы ее добьемся. Мы уже почти добились ее, практически. Ни один мусульманин сюда больше не заходит. Ни один кверхузат сюда не может зайти, что-то нам сказать. Мы по всем фронтам их побили. И в матотерапии мы их обработали, и в прямых эфирах мы их обработали. Их же сурами, аятами из Корана, Камасутры Корана. Их же хадисами мы их обработали. Мы сделаем все. Тех же русских, мы их же русской православной, Ахлу Сунной, вот этой вот, загнали туда московские болота. Идеологически, физически мы еще не можем, мы слабы. Но мы проведем эту работу, мы победим. Обязательно победим. В этом нет никакого сомнения. Кстати, кажется, он уже ушел, наш гость. Ушел, да. Хорошо, мы потеряли его. Так что, Дубурлан и другие наши слушатели, мы вас ждем. Приходите к нам в гости, наблюдайте. Идут очень хорошие, прекрасные, красивые процессы. И, к счастью, мы являемся свидетелями этих процессов исторических. Мы делаем историю. Не история делает нас, а мы создаем и делаем эту историю. Потому что мы являемся актерами своей жизни. Своего, как это говорится, вот есть такое слово, судьбы. Вот. Актерами нашей жизни, нашей судьбы. Мы решаем. Не какие-то там боги, какой-то там Аллах, как они говорят. Хариц дари, хариц дацари, Аллаху язничу. Нет, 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 нет. Наши предки так не жили. Наши предки с поднятой, с гордо поднятой головой противостояли любым бедам, радовались хорошим вещам, никогда не преклоняли голову, никогда не унывали, никогда не плакали, никогда никого ни о чем не просили, не молились никому. Делали все как есть. И сами были вершителями своих судеб, прошу прощения. Самое главное быть самим собой и быть вершителем своей судьбы. Вот что самое главное. А не каким-то подлым, мерзким, трусливым, верхузадом, неприводным. Бояться всего, молиться, кого-то какие-то делать дуа, все время кого-то что-то вымаливать, кому-то идти на поклон, поклоняться то одной империи, то другой империи. Это не наш путь. Наши предки так не жили, мы не жили. И наши потомки тоже так же не будут. А тем более наши... Вот что хотели мы сказать по этому поводу. Тетя Зама, вы с нами? Вы уже ушли? Хорошо, ладно. Есть что добавить? Зама говорит. Я Да, говорите, дорогой Ширлам. Потом женщины пускай скажут. Не, пусть Зама скажет, я потом скажу. Зама, да, пускай, да, Зама, тетя Зама, пожалуйста, вам слово. Баркалдош Алитна. Я солидарна с вами в Вене. Я поддерживаю, подписываюсь под каждым вашим словом, выражением. Это все было сказано в точку, искренне, и чувствовалась такая нотка переживаний при высказывании и произнесении этой речи. Я встала, и я вам аплодирую. Так что так держать, я рада за вас. Баркалху. За нас всех. Мы standing ovation. Стоя аплодируем самим себе. Правильно, так и надо. Надо порицаемое порицать, красивое сохранять, облагораживать, передавать потомкам. А красивое, оно всегда лучше, чем некрасивое. Поэтому спасибо, Зама, огромное. Баркал Дери, Дикник Бивай, Дац, Вонигвец, Ани Дик Бор, Дац, Вей Мостов Шугавай, Вохум Хоуду Дац, Ундач, Вей Дейша, Вей Вери Дейша, Дей Дейш, Церна, Нойш Масара.
Hein dizek. Zar okes busoch na, noch schein dizek, daran dizek usch. Busoch din zani zerwe. Shen yeshel marsho bokonch yezek usch. Och bilecha. Kwellen dal open noch schmata. Kwellen do, sahum do, humi adam. Vedwagan mas suhumna lurvel ve enchuna. We yol onshus. Alles zum galades, zum bokonch zum marsholares, kham nu. We mesh kham du zum we tanne hala waqi. Hanin hala yajwat shi. Trobusov do, trobusov daz, busov shna ha, tronoch shudu, tronoch shudu. Kham amal, khamals, khahuman tsadoshlo, huma yuko khundala, we yuko bodu. We yuhundu ela dakay kurdu. We yishat stagalej dina ha, nagan khaskheti terham, tatsumshtis. Sunde no madar bokdek bisu, dayela izam, dayela ikhench, we tsa. Ked nats gadi ha, is bokdek aldish, khazan yor. Bokdek aldish. Agal ajdun, eidun, hartidun. Hokler hodawol, hokmete khochwo. Har aliyode hokler hodawol. Jetzt gar die zum das. Noch schon khilwes. Ja busol bu boşota da az arboş turşu qıqatda. Davamiyet sermat huma amin. Noch schon tsbish. Jagas qish mox qilish, gas qilish da. Ras qish sayli ucha, это пободин теля, це ras qilay. Davovchani было. Вы губили арболай, gas qilay, kibолайш. Шашлайш tuysh. Шашлай ала, ты что ali, теля, це побол qilay. Одно все хамяш хамдита дити тхуни qida dori. دعوة شيوخي شو ما تبوي ما داخل تبوي أنا بقولوا حق يوصلنا بعدهم يختارهمش عمد الحق يوصل نفس قومي خنفش قومة إيش خنفش مات خلقلاش خنفش ليلر ولر فيسر أمش غش شوي نفش دوخر وي نفش تشاهدهم دوش دين كنتن يقادي دين يعن يقادي يشين ليشين شيشين يحشين يقادي بقيتش ناخ كيكش ناخ يتبو جرجل دوش يقمت يوش وما Wij check door die terwijl boven. Je moet ze boven. Deze stellen, we kunnen niet wat ze deze stellen, je hoort door goed. Zeg maar, is het goed. Hoort nog zamers, tasdol, samehtan eli tatsdeg. Zo hoe al recht wordt, je gladoerse, wene, zawal kwaleliers, ha koma dwaglos antwoordje nog terdoor. Je hoort nog in Если бы у меня, если жизнь как-нибудь не то, что предоставит возможность, если бы меня жизнь поставила в такую ситуацию, там, быть, я не знаю, в последнем сражении и выслушать пламенную речь, там, я не знаю, человека, который бы напутствовал, я бы хотел бы, чтобы это был ты. Делрейс, он что цен благоугодил, что он ахтердо, дал эхто больха. Твейлон. We nog je komik. Zijn ze gasten die ze dat? Omdat je nog je komen. Hadden daar was doei, mag we doei. We nog je komen. Deel je daar. We komen dat. Deze. Nu niet zo. Zijn dat nog je komik. Was deze. Nog je komik. Schoot. Deze komik. Nog je komik. Schoot. Hes komik. Nog je komik. Juk met kitani deel що. Марзу едухой. Nog je komik. Сумеет. We nog je gaan. We das даже таха, we nog шиково долго идти таха, nog шиково мат табакта, we гил табакта, we нюкер мърз, we нюкер лара, we табакта жуда, we гума яцу. Тунде ла уло чо десом хо дүне чо, ши а ваха гэшо, nog шиуй милер хок, ар дахар сол хо дүне чо. Ах, дүне чо мэлёх то хан хасади арцэн, хабул арцэн, хабарс арцэн, хай nog чухум лададу. Бахан биз, ахча биз, хазник биз, мязник яйла, тиогала, ишадек вакит. Ам буду хаднов чухундук шлилу что, хамелдук ахчлах, хамелчо вехшлах, хамелдук бахам, дүниндерниклах. Хамнох чалит дошту, ардаха дуй, хай комс дошту. Сун махбаба, доштат датис. Яна, nog чухун, адельчу, алдынина дом датис. Dunja nog чухам, ларда дизвуй. We hoogste lurde dies, we matler bebies, we nuker, marzu, nu wat ach kaduitsu, jojo duitsu, iets die chishat, heel hoog, lamest, wascht, har, dager, boler, golger, wuller, wisser, dawalner, zudialer. Dukums dukush, we shadik, lurde dies nog.
إدقوي وكركت عالشو وخدني شو يقشو وخان ويميلو ويل ويميلو نيتس ويميلو أرداخر توتي داسكو ديشنو إخل ديشو ويكرت عالشو ونوخشو كرت عالشو ونوخشو ومن خوباي داخل واتش مولر ديدرتيس ونوخشو ومن отскипа чохал дишнухой. Кивой бог лошац малдали за мегер дерх бош, лохужду еще кадар дишнухой. Что делать? Никой. Лакуэла. Соки вах урвац, войдуку хаз камешни, да? Замик тяхар дош лухой, да, но войнюха ёшты дусь. Зама, хэши, зам, хун тяхар дош ловой, а истреля что-то, бояр живой. Зама, истрел. Aba isto šāds. Negar nu tak. Omi mokoj. Da jau tāhi bērt kjēlu. A isto drama. Halati. Я это, Бехмабилыш, я во двор выходила, я не слышала. Повторите, пожалуйста. Tāhar doš kundu. Ho elēč. Da vai dēžnuhu. Ой, Дерис Хелман. Дела, я много, может, пропустила. Таган Лер, Таган Хел, выпуск. Вистхалар, Сон Хазахитер. Человек своей нации с большой буквы, мужчина своей нации. И самое главное, что где бы мы ни находились, в каком бы конце этой планеты, мира, нас не кидала бы судьба, как говорится, оставаться патриотом своей родины, своих пенатов и настолько болезненно переживать за все, что происходит. Но о Вене и канал Хаирна Иштховист Хулуша Ишт Хадоглазерна. Не только я одна, со мной многие согласятся. Хазахит Дерес Хелхон Эрдуас Баркал Хелхон дал эту был дал Алашвойл. Ща вол кигинах бой бужри кигинах мягкри зудри ишт ольна щелаш хабохш беша цера дал эту бойл иш дал алш бойл и эрдукас вене каса алхомандец. Дересхоль зама, поркал Дересхоль. Мы выражаем на русском языке, чтобы нас все услышали, огромную благодарность нашему даргинскому гостю. Он задал нам такой вопрос и дал возможность открыто ответить на этот вопрос. Огромная благодарность Думурлану и всем нашим слушателям. Тем, кто будет нас слушать в дальнейшем. Шумасера Адикен Маршаль. Далдык не ушло.